5 червня на ганку місьвиконком сталося очікуване пікетування працівників школи для дітей-інвалідів та активістів з вимогою надати приміщення для цієї школи. В пікетуванні приймали участь батьки з дітьми, які навчаються в цій школі, а також прості громадяни. Собрались здесь для того, чтобы добиться выделения помещения для обучения детей инвалидов шесть лет. Этот вопрос стоит, э, ну у нас в школе во всяком случае этот вопрос стоит, и на, к нам никто не прислушался, и так до сих пор помещение не выделено. В городе очень много детей инвалидов, которые могли бы посещать нашу школу, и она эта школа нужна, обязательно нужна, потому что э, посещение любого учебного заведения, школа, садик. Это детей дисциплинирует и организовывает. Это работа в коллективе, это общение с, со своими сверстниками. Если мы идем действительно демократичным шляхом, то самый лучший, самый лучший пример этого – это отношение к детям. А особливо до дітей-інвалідів, в нашому місті, через яке проходять мільйони і мільярди доларів, немає для діток інвалідів приміщення, щоб вони могли навчатися. Чому так відбувається? Це не було б проблеми. скажем так, мы изначально, когда открывались, вопроса не было по помещению, потом так случилось, что возник вопрос по помещению. Начиная с 2010 года этот вопрос до сих пор открыт. И в каждом вопросе стараются обвинить опять-таки руководство организации. Но суть в чем? Суть в том, что у нас у всех, всех есть, у всех есть И каждый ребенок, я имею в виду, не инвалид, у нас в городе имеет право ходить в садик. Причем в школу, причем никто из этих детей и их родителей не оплачивал ни коммунальные услуги, ни электроэнергию, ни преподавателей. А нам предложили, чтобы наши дети, инвалиды, которые также являются вам с пятилетнего возраста и старше, для того, чтобы они хотя бы могли общаться и получить хотя бы элементарные какие-то знания в социуме, для того, чтобы их не родители могли вместе собираться и вести достойный образ жизни в нашем обществе, предлагают Возьмите в аренду помещение, оплачивайте коммунальные услуги, оплачивайте электроэнергию, то есть возьмите на свой баланс. Ну, не может быть такая организация коммерческая для того, чтобы оплачивать это. С другой стороны, почему ребенок инвалид, его родитель должен платить коммунальные услуги, а здоровый ребенок не должен платить коммунальные услуги? Я хочу сказать, что если будет действительно открыто подобное помещение, нам предоставить подобное помещение, количество детей можно будет увеличить. Количество детей, которых, с которых можно снять штамп необучаемый, будет снято. И у многих детей, у многих семей появится смысл в жизни, и появится реальная возможность двигаться по жизни дальше. Как организация мы не имеем права выдавать никаких документов. Единственное, что я могу, это написать характеристику на медико-педагогическую комиссию. С нее у нас больше никто не возвращался. Но зато сколько семей получили шанс на полноценную жизнь такую. И в принципе, если будет это помещение, естественно, мы от себя, со своей стороны, будем тоже работать с этими детьми. Я очень сожалею, что не было такой школы 20 лет назад. Моему сыну 28 лет. И мы только сейчас смогли обратиться в эту школу. 5 лет мы в ней учимся с самого первого дня открытия. И я должна 6 лет. И я должна сказать большое спасибо людям, которые организовали сегодняшнее мероприятие. И еще я хочу сказать тем людям, которые... А яких ми бути зависим, місців, можуть бути за от градським властям, которые могут нам создать какие-то условия краще, до пікетуючих вийшла заступник міського голови Аліса Рябова і пообіцяла, що вимоги пікетників будуть розглянуті на круглому столі.